На ремонте вот такая мясорубка. Это KENWOOD PRO 1600. С поломкой включается, гудит, двигатель работает, не крутится вообще мясорубка. Чтобы определиться, переворачиваем и откручиваем 4 винта. Вот здесь 4 винта откручиваем, крышка снимается. Включаем и смотрим, какая проблема. Прямо вот в таком состоянии включаем, смотрим на шестерни и смотрим, какая проблема. И вот она, смотрите, полностью выгрызла на шестерне. Эту шестерню уже меняли. Ну, так хозяйка сказала. Значит, в принципе, зазорчик великоват, конечно. Можно ли его подвинуть? Скорее всего, нет. Приблизить, может быть, надо посмотреть, будет ли шестерня там с количеством зубьев на пару больше. Тогда она будет по диаметру больше и прилегать будет плотнее, чем вот так вот. И тогда шансов больше. Потому что вырезала половину зуба. Не весь, а половину. То есть он плохо в зацеплении. Но раз это вторая, значит это проблема. Ну и надо посмотреть, нет ли возможности сдвинуть немножко на миллиметр в ту сторону. Нет ли здесь возможности подвигать. Ну, собственно, вот и все. Получается, что снимаем стопорное кольцо. Снимаем, я не знаю, буду ли я вообще откручивать тут все. Тут все прикручено. Вот, вот там винт, вот там вот видно, и вот здесь 2 винта. 4 винта откручиваем и вытаскиваем, и снимаем по размерам или по модели, заказываем такую шестерню. Можно ли снять ее, ничего не раскручивая, а сняв вот то стопорное кольцо? Ну, я подумаю. Потом будет неудобно, наверное, ставить на место. Наверное, все-таки есть смысл. 4 винта откручиваем и все разбираем. Заказываем, ставим на место, и единственное, что смазать нужно будет, что-то не вижу, чтобы оно смазано было. Смазать, и в принципе это и весь ремонт мясорубки. Повторяйте, даже не буду. Если есть в наличии, то можно заказать. Если нет, то нужно искать по размерам, по диаметру и количеству зубов. Обратите внимание, что зубы с наклоном. На это тоже обращайте внимание. Ну и по диаметру внутреннего вала. На этом все. Всем добра и мира. Подписывайтесь на канал. Если вы делаете как-то по-другому, то описывайте ситуацию. На самом деле этот канал смотрят именно любители. Именно я показываю чисто для любителей. Профессионалам нет смысла показывать такое видео. Они сами знают, как менять шестерню в мясорубке. Увидимся на канале.